Так, кто у нас сегодня? Ага, Андрей Жилкин. А кто это? Президент Федерации ММА в Чувашской Республике. Основатель и президент промоушенской компании ZF Promotion. Официально аттестованный тренер Союза ММА России. Судья, аттестованный Союза ММА России. КМС по панкратиону, по армейскому рукопашному бою. Черный пояс по панкратиону. Да. Хорошо, что я сегодня взял с собой ствол. Здравствуйте, Андрей. Добрый день. Начнем, пожалуй, с самого главного вопроса, который интересует многих телезрителей. За кого болели в последнем бое? За Конора или за Флойда? Скажу честно, чуть развернуто, наверное. Из-за того, что Конор ведет себя довольно-таки вызывающе, в ММА он мне никогда не нравился, всегда болел против него. Но именно в этом конкретном поединке болел за Конора Макгрегора, потому что он представлял наш вид единоборства, тот, который представляем и я. Так что я не мог просто болеть против своего вида спорта. Естественно, я болел за Конора и считаю, что выступление было более чем достойно. То есть Конору скорее больше в рестлинг надо, да? Нет, это на самом деле он совсем не шоумен, совсем не актер, это настоящий боец. Просто он очень хорошо владеет вот этими самыми приемами из шоу, так можем сказать. То есть совмещает две деятельности в одном. Это большая редкость для бойцов современности. Отлично. Хотелось бы раз и навсегда поставить все точки над «и». Многие люди путают смешанные единоборства с боями без правил. В чем принципиальное отличие? Здесь в самом названии кроется ответ. Бои без правил — это, соответственно, наверное, что-то пришло из начала 90-х годов, когда было неспокойное время, и люди дрались в клетках действительно без правил. То есть можно было хватать за волосы, добивать головой об пол. То есть это действительно просто жестокие уличные драки. Чем отличается смешанное боевое единоборство? Это, во-первых, наличие ряда правил. За поединком внимательно присматривают несколько судей. Всегда на всех поединках присутствует скорая помощь. Это чисто для подстраховки. Травматичность сведена к минимуму. Все основные опасные приемы запрещены. То есть это удары по суставам, в колено, изломы определенные. То есть удары в пах, хватание за волосы. То есть все, что может привести действительно к серьезной травме, в этом виде спорта запрещены. Но преимущество этого вида спорта в том, что максимальное количество приемов из различных единоборств, они позволительны. То есть мы можем и боксировать, и руками мы бьем, и ногами совершаем броски, и в стойке, и в партере добивания есть. То есть, в принципе, каждый человек может найти в этом единоборстве что-то для себя. Поэтому ваш вопрос очень хороший. Люди не должны пугаться названия смешанного единоборства. Это давно уже не бои без правил, а именно спорт. Универсальный, хороший, добрый спорт. Ну вот, по сути, следующий вопрос, вы уже на него сейчас ответили. Почему именно ММА? Ну, вот, я так понимаю, наверное, из-за того, что каждый человек может сделать, найти что-то свое в этом виде спорта. Совершенно верно. Вот сейчас, как, наверное, одной из самых популярных в мире организаций, профессиональная промоутерская организация UFC, она вот как раз находится на вершине. Все сильнейшие бойцы находятся там. И к чему я об этом рассказываю? То, что даже вот на самом-самом верху ММА выходят бойцы с разных стилей. То есть чаще всего, как говорят, доминируют борцы, но это не всегда так. На самом деле, если человек фанатично занимался, допустим, там есть выходцы с карате, то есть когда даже он руки от пояса держит, вроде не приспособлено как бы
таким серьезным поединкам. Нет, они действительно на самом высоком уровне находятся. Мгм. Как говорил Брюс Ли, мы деремся не против стиля, а против человека. То есть насколько человек будет готовиться к боям, настолько будет результат. То есть личная ответственность спортсмена здесь играет основную роль. Основную роль, я так считаю, да. Мгм. Конечно, нужно его будет стиль приспосабливать под этот вид все-таки, тем не менее. Но в первую очередь зависит все от человека. Мгм. Что делалось для того, чтобы поднять ММА в республике? Для начала изначально мы проводим ежегодный отбор. То есть присутствует соревнование чемпионат Чувашской республики, который делает отбор лучших бойцов республики для того, чтобы представлять на окружных турнирах, то есть Приволжский федеральный округ. Проводятся турниры, которые не только являются отборочными, но и являются подготовительными, то есть открытые турниры, когда мы приглашаем ребят с других регионов выступать у нас, для того, чтобы наши ребята бились не только между собой, но и обкатывались для этого. Проводится, помимо любительских, для привлечения внимания, мы проводим профессиональные бои. То есть часто люди, приходя на любительский турнир, не совсем понимают, что происходит, так как бывают начинающие бойцы. И вот красоты вот этого вида спорта как бы иногда теряется. Не раскрывается. Да, то есть люди начинающие, они дерутся как вот на инстинктах каких-то, и все происходит не так, как нужно, допустим. Не всегда так, как Не нужно. зрелищно, да, получается? Совершенно верно. И профессиональные поединки, они очень четко раскрывают смешанные единоборства. Это действительно очень зрелищно, интересно. Поэтому для развития любительского вида спорта необходимы профессиональные поединки, что мы и проводим обязательно. Андрей, вот мы знаем то, что вы занимались, были директором, были супервайзером. Это все делалось для того, чтобы развивать спорт, либо это из, скажем так, молодости, чтобы выжить молодому человеку? Да, хороший вопрос. На самом деле делалось это и для того, и для другого, так как работал и супервайзером, и работал в магазине, в магнитах директором, в Робельбум. Соответственно, это был очень хороший опыт общения с людьми. То есть именно вот этот опыт помогал мне даже непосредственно в тренировках донести суть приема каждого более детально, чтобы человек действительно понимал. Не просто, чтобы я выполнил свой долг, рассказал, получится, не получится, у него уже дальше не важно. А вот именно, чтобы даже пятилетнему ребенку было понятно, что и для чего, как делается. Поэтому считаю, что, естественно, выживание было определенное, так как в этой сфере довольно-таки неплохо платили для Чувашской республики, но это больше опыт был очень хороший. Ну и все-таки, мне кажется, там тоже именно выживать надо было, будучи директором или супервайзером. Совершенно верно. В мире конкуренции. Работа очень серьезная, жесткая, конкуренция тоже. Соответственно, расслаблений никаких не было. Это практически 24 часа занятости, особенно когда работаешь в магазине. У тебя магазин всегда находится на сигнализации, и в 3 часа ночи, и в 5 утра готов стартануть для того, чтобы поехать, проверить его. То есть рука всегда на пульсе была. Это очень такая активная работа. Кого легче тренировать, мужчин или женщин? Сложный вопрос, на самом деле. Есть преимущества, наверное, и тех, и других. С девушками есть ряд преимуществ от того, что, на мой взгляд, девочки более терпеливые, на самом деле более выносливые и меньше жалуются, реже пропускают тренировки. Вот в последнее время я бы сказал, что преимущество есть работы с девочками. Перспектив, наверное, тоже больше работы с девочками. То есть сейчас женские бои стали очень сильно востребованы. Это все так же влияние UFC, Ронда Роузи, известная до этого была Джина Карана, которые привлекали к смешанным единоборствам большое внимание. И сейчас считаю, что это очень важный аспект. Насколько я знаю, у нас наконец-то ввели в любительских соревнованиях на мировом уровне женские бои по правилам ММА. То есть уже в этом году пройдет чемпионат мира в Казахстане. Это даст новый толчок к развитию. А так большинство массы, конечно, мы работаем с мужчинами, то есть 90% клуба мужчин, но в каждой группе 1-2 девочки есть, и они не только как бы хорошо тренируются, но они привлекают мужскую часть населения, вдохновляют на более, тренировки и подвиги. Дисциплинированы, нежели мужчины. Да, да, это моя точка зрения, я прям вот в ней уверен, что действительно в этом плане они Поблажки получше. какие-то существуют для них?
для девушек? Я, скорее всего, отвечу, наверное, как тренер именно за себя. Нет, поблажек вообще абсолютно никаких нету. То есть, как я говорил, работают наравне, и они имеют ряд преимуществ. Ряд преимуществ. То есть где-то, где мужчина готов, образно говоря, где-то сдастся, они готовы перетерпеть. Где-то, как удушающий, с тем же с Конором Макгрегором, кто-то готов постучать сразу же, как только удушка пошла. А вот рядом же бой проходил Холли Холм, она уснула. Предпочла не сдаваться, биться до конца. То есть настоящие качества воина все-таки были у нее, на ее стороне больше. Поэтому и там есть свои преимущества для тренировок. Что вообще чувствует тренер при победах и поражениях своих учеников? Это очень восхитительное чувство. На самом деле, естественно, всегда тренер рассчитывает только на победу. И когда ты готовишься к этому поединку много лет, и именно к самому поединку подготовка идет 2-3 месяца, то есть все мысли не только на тренировке, а поединке предстоящем, особенно если, допустим, это международный турнир масштабный, готовишь ученика. И в момент победы, естественно, все, что у тебя, все напряжение, которое копилось в течение 3 месяцев или даже несколько лет, естественно, оно в 1 секунду вырывается наружу. Это очень сложно описать это чувство. Это настоящий восторг, буйство эмоций. И победа, наверное, одно из самых лучших ощущений в жизни. И еще плюс интересно того, что если бы победы были, только одни бы победы были, чувство, наверное, бы притуплялось. Но так как есть поражение, и после поражения идет, в принципе, безмерное разочарование, глубокая пустота, вот этот резонанс, он чувство держит. Вот я 1 октября буду преподавать 14 лет. И вот все 14 лет, каждый новый бой как первый раз. То есть нет такого, чтобы я устал от поединков. Все так же страшно каждый раз. Либо пустота в душе, либо какой-то восторг. И вот от этого резонанса просто взрыв идет большой, эмоциональный. Обновление крови и чувствуешь, что по-настоящему живешь. Это восхитительное чувство. Вы сказали, при поражении образовывается такая большая пустота. При этом не ставится крест на бойце ведь. Продолжаете дальше тренировать. То есть, это все не сказывается на его психологическом, скажем так, здоровье? Я бы сказал, что это сказывается на обоих. И на тренере, то есть он чувствует, что он недовыполнил какую-то работу определенную, где-то что-то было выполнено неправильно. Естественно, боец испытывает не менее негативные чувства. И здесь, особенно если турнир был важный, то негатив действительно очень большой. И многие, даже очень сильные бойцы, в техническом плане, да, на высоком уровне бьются, ломаются. Это правда. Можно, наверное, привести пример из UFC Ронды Роузи, которая потерпела 2 поражения к ряду и где-то психологически, наверное, все-таки надломилась. То есть какой бы она великий чемпион не была, как боец она чуть-чуть меня разочаровала. То есть каждый боец испытывает вот эти негативы. Но вот именно бойцовские качества и позволяют либо двигаться дальше, какие-то изъять из этого урока, сделать выводы, исправлять, улучшаться дальше. Либо все бросить и остаться на том же самом месте и регрессировать. Вот именно бойцовские качества отвечают за этот элемент. Негатив, конечно, будет в любом случае, 100%. Понятно. С какого возраста лучше заниматься, начать? Здесь я выскажу, наверное, 2 точки зрения. Начну, наверное, со своей. В нашем клубе мы принимаем с 8 лет с тренировки. 7-8 лет – это тот период, когда мы готовим ребенка, не столько учим его бить, бороться или что-то делать, а закладываем 5 основных физических качеств. То есть это гибкость, координация, ловкость, то есть, да, это выносливость, быстрота, и так далее. С 10 лет мы уже более плотно начинать работаем по базовым действиям, то есть ударная техника, бросковая и так далее. Союз ММА России пропагандирует то, что любительские соревнования по смешанным единоборствам разрешены только с 12 лет. Соответственно, набор можно делать за год, за 2 заранее. Год-два занимается человек, да, с 10 лет набираете, с 12 можно пробовать в соревнованиях. Я считаю, что немножечко для такого серьезного вида, разнопланового, где можно учитывать очень много действий технических. Бокс — это 3 действия, прямой, сбоку, снизу. У нас ноги, борьба и так далее, очень много всего.
Соответственно, нужно готовиться чуть-чуть заранее. То есть координация, она закладывается, гимнасты берут с 4 лет. Если они возьмут с 10, это будет поздно. Я считаю, что у нас с 10, честно говоря, тоже поздновато. Просто нужно готовить очень верно, не допускать травму детей ни в коем случае. Чтобы они втягивали, чтобы это им нравилось, игровая форма была. Но набирать нужно раньше, 7-8 лет. Не было ли случаев таких, когда вы говорили своему ученику, чтобы он нашел какое-то другое занятие, вид спорта? Ну, то есть не для тебя это, иди лучше в шахматы. Идеально вообще, прям вопрос заложен в ответе. Я каждые 2 тренировки, через каждые 2 тренировки говорю, что вы все бездарные инвалиды. Те ученики, которые со мной тренируют сейчас, прекрасно это помнят и знают, что идти вам нужно как раз в клуб логических игр, в шахматы или шашки. Это я говорю постоянно, но, естественно, серьезности в этих словах у меня нету. Это чисто подстегивание учеников. Никого никогда я из своих ребят никому не отдам, потому что знаю точно, если человеку даже не суждено выступать на каком-то там серьезном уровне, я могу точно сказать, что я его сделаю лучше. То есть он точно будет прогрессировать, он точно будет обладать определенными навыками, получит определенную уверенность психологическую, то есть она и в жизни будет ему помогать. Так что, перейдя в шашки, он этого точно не получит, хоть туда я их часто направляю. Дети, вот, тем не менее, сейчас неохотно ходят на всякие спортивные кружки. К вам как приходят ребятишки? Как бы не хотел бы говорить за всех остальных, я очень горжусь своими ребятами. У меня есть младшая группа от 7-8 до 13 лет строго. И горжусь ими в том плане, что они занимаются и пропускают тренировки много раз меньше, чем взрослые. Взрослый всегда готов съехать, извиняюсь за такое выражение, с тренировок из-за того, что у него работа, дети, жена, подруги, миллион. Ребенок, он более прямолинеен, более прост. Плюс в некоторых случаях помогают родители. Там, где он пытается где-то чуть-чуть съявить, его все равно ведут. И такой короткий случай, наверное, расскажу в течение буквально минутки про одного ребенка. Это было очень приятно, как тренеру мне выслушивать. У нас есть в клубе для детей определенный рейтинг. За каждую посещенную тренировку они получают баллы. Практически как оценки в школе. И по итогам определенной, так скажем, аттестации выявляются лучше, им вручаются кубки. И ребята настолько в это вовлечены, что даже в летний период, когда часть ребят расходится, большинство из детей остается на тренировках. И одного ребенка забирали на Черное море. То есть он каждый год ездил, он прям вот любил это дело. И ко мне пришли родители разговаривать по поводу того, чтобы, Андрей Сергеевич, повлияйте, пожалуйста, на ребенка, не хочет ехать на Черное море, потому что потеряет кучу баллов и вылетит из призов. То есть пришлось действительно с ребенком говорить, пожалуйста, съезди с родителями, это важно с ними отдыхать. Тренировки пропустишь, ничего страшного, мы с тобой попробуем наверстать в следующей аттестации. То есть дети действительно вовлечены, дети действительно ходят, им это интересно, они хорошо проводят время. За какое количество времени можно подготовиться хорошо в этом виде спорта? Ну, не для участия в чемпионат, а вот так, чисто для физической собственной формы. На мой взгляд, для того, чтобы овладеть базовыми навыками в смешанных единоборствах, я и ребятам, в принципе, то же самое говорил, приблизительно требуется 3 года. За 3 года вы будете чувствовать себя абсолютно комфортно. То есть не обязательно, да, будет сумасшедшая какая-то скорость, может быть, или что, но каждая ситуация, которая может встретиться в негативных случаях на улице или там, на каких-то городских соревнованиях республиканских по смешанным единоборствам, будут известны, все будет комфортно, никаких таких непредвиденных случаев не будет. Я так что считаю, что 2-3 года вполне достаточно для того, чтобы основные базовые навыки все заложить. А потом уже можно двигаться дальше, если у человека есть желание развиваться в этом виде спорта. У нас нету Олимпийских игр, но у нас есть UFC, куда стремятся не меньше, чем на Олимпиаду. Все мы прошли обычную школу, техникум, институты. И вот каждый предмет, любовь к этому предмету на многое зависит от преподавателя. Согласен, абсолютно. Вот вы как тренер, ваши отношения с учениками, они, я так понимаю, в какую-то большую семью преобразовываются, да, со временем тренировок?
Совершенно верно. Когда занимаешься с людьми на протяжении такого количества времени, и когда мы не просто даже еще плюсом сидим за партами, то есть когда играют большие эмоции, когда мы ездим вместе на соревнованиях и проводим 5-6 суток вместе вообще безразрывно, естественно, это накладывает большие отпечатки. И к такому человеку не можешь оставаться равнодушным, естественно. То есть такая определенная команда, и без нее чувствуешь себя абсолютно пустым и каким-то неполным. Поэтому, да, бойцы нашего клуба и вообще многие с других регионов смешанные единоборства становятся как небольшая семья, совершенно верно. Ваш клуб ММА участвовал по всему миру в соревнованиях. В Японии, в Корее, в Казахстане. Если сейчас уйти от страны, где вы максимальное количество наград собрали, где больше всего вам понравилось? То есть по отношению к участникам, по организации? Наверное, больше всего шокирован был поездкой в Японию. Такое ощущение, что мы попали в какой-то другой мир, другое измерение. Отношение людей совершенно другое, к бойцам в частности. То есть, когда попали в Японию, совершенно посторонние люди, которые нас встречали, были нас рады видеть так, как самый близкий родственник при встрече через пару лет буквально. То есть и так встречает там каждый. То есть даже в любое кафе заходишь, встречи прям очень добродушные, такие искренние улыбки. Я не знаю, как у них это получается, но вот, видимо, нация вот так воспитана. И они учитывают вот все мелочи от самого начала до самого конца турнира. Это проживание в отеле, это проезд, это пища специально подобранная. То есть каждый спортсмен питается по-особенному. Это отношение в самом турнире. Это репетиции перед выходом на поединки. То есть это все мелочи, которые были учтены абсолютно. Ну и организация, в которой мы выступали, она является одной из самых известных в мире. Это был раньше Pride, сейчас он называется Rising. У них, наверное, самый богатый опыт выступления. То есть легендарный совершенно промоушен. И то, что мы туда попали, это большая честь, большая гордость. Вспоминаю до сих пор с большой теплотой. Между Россией и Японией сейчас большая пропасть в этом плане, в организации? Или у нас тоже достойно проводят мероприятия? Нет, у нас 4 основных промоушена российских, на мой взгляд, сильнейших. Бесспорно, они являются одними из лидеров в мировых рейтингах. Многие даже на данный момент они обгоняют тот же самый японский Rising по уровню бойцов. Но в плане в плане каких-то элементов определенных, менталитет японский, он дает какой-то, наверное, чуть больший комфорт. Но это чисто мое мнение, сейчас не хочу никого обидеть из российских промоушенов, потому что мы смотрели разные турниры. Все очень достойно. Наверное, поездка в Японию была самая запоминающаяся. Япония и совсем от нее недалеко Корея была схожая ситуация. Так что, наверное, где-то выигрывают российские промоушены в уровне бойцов, где-то еще что-то, какие-то преимущества у нас есть, какие-то больше у них. Наверное, так. Вот как тренер, расскажите, какое первое правило должен запомнить ученик, приходя к вам на тренировки? Давайте попробую чуть-чуть скорректировать ответ свой. У нас 3 правила. Посещай все тренировки до единого, выкладывайся на 100%, внимательно слушай тренера. Я говорю, что соблюдая эти 3 правила в клубе территории, а это у нас основные законы, и каждый тренер это рассказывает своим ученикам, мы точно добиваемся успеха. То есть любой человек приходит, он склонен он к единоборствам, не склонен. При выполнении этих 3 правил он точно придет к успеху. Поэтому не одно, наверное, а все-таки 3. Первое правило не такое было, как Джеки Чан всем говорил: не деритесь на улице. Нет, это уже правило, оно само себя исчерпывает, потому что в ходе тренировок, во-первых, человек лишается агрессии. Все эмоции он оставляет в зале. Ему даже не требуется это говорить, потому что он точно знает, что он получает в руки оружие, он получает специальные навыки, и он может это применять только для самообороны или
вмешаться в случае, если, как Федор Емельяненко говорил, если творится зло, то мы имеем право, когда нас просят о помощи, вмешаться и прекратить какие-то злодеяния. Только в этом случае. Поэтому это уже по умолчанию законы идут. Все работники любого предприятия считают, что президент ничего не делает, забирает только деньги. Что на самом деле делает президент для организации, в особенности в ассоциации ММА? Здесь хороший вопрос на самом деле. Фактически у нас никакой прибыли нету и не может быть. То есть моя основная задача как президента Федерации смешанных боевого единоборства Чувашской Республики – это развитие нашего вида спорта. То есть мы организовываем соревнования, привлекаем как можно больше спортсменов, привлекаем спортсменов в залы, как я говорил, делаем профессиональные поединки, стараемся, чтобы как можно больше людей было проинформировано, что есть замечательный вид спорта, который действительно человека развивает. То есть основная задача – это развитие вида спорта. По поводу зарабатывания денег, здесь, к сожалению, пока вопрос стоит очень слабо, так как государство начало нас поддерживает Минспорта, но как бы хотелось бы, чтобы эта поддержка была более существенной. Потому что мы уже явно начали ощущать поддержку, то, что нас поддерживают, но надеемся, что это будет более серьезное вложение. Давайте поговорим про судейство. Просто редко удается пообщаться с судьей какого-либо вида спорта. Какая существует ответственность и как после боя решаются какие-то вопросы, то есть если остались на ринге, скажем так? Здесь вопрос очень серьезный, потому что судьи, они на самом деле вершат чуть ли не судьбы спортсмена, в данном случае, если не человека в целом, то спортсмена. Если человек не обладает сильнейшими бойцовскими навыками, то на важных турнирах он может где-то морально вообще сломаться от неверно принятого решения. Поэтому главный судья, когда он собирает свою команду, он обязательно обговаривает о том, что, ребята, это не просто соревнования, это решение судеб спортсменов. Поэтому нужно быть максимально внимательным. Споры существуют всегда, особенно при равном поединке. В какую бы сторону не было бы дано решение, всегда останется недовольная сторона. Сейчас я считаю, что в Союзе ММА России правила подобраны такие, что судейские решения, они очень понятны. Каждый тренер понимает, за счет чего должен выиграть ученик, как подсчитываются баллы, из чего складывается победа. Поэтому споров стало, я так считаю, что намного меньше. Они, конечно, никуда не уйдут, и решаются они всегда путем переговоров. То есть, если человек не согласен, он официально подает протест. На каждом соревновании ведется съемка несколькими камерами, создается независимая коллегия, которая рассматривает и принимает либо удовлетворительное, либо неудовлетворительное решение по этому турниру, по этому поединку. Но сейчас, как правило, таких спорных моментов стало намного меньше. То есть прописывают специальный регламент так, чтобы не было двойного чтения, да? Совершенно верно. Плюс хочу очень отметить работу Союза ММА России. То есть это такая организация, которая постоянно проводит судейские семинары, что не было в других видах спорта, таких глобальных. Главные судьи – это судьи, которые судят международные турниры, которые постоянно находятся вот в телевизоре. Это, допустим, Виктор Корнеев, который не просто является главным судьей, который ходит в пиджаке, солидно выглядит, пьет чай и там когда-то что-то распоряжение дает. Он неустанно следит за работой рефери, все время прям в ходе поединка может где-то подсказать, чуть остановить бой или так далее. То есть это действительно высокопрофессиональная команда, которая заботится не только о своей верхушке, но и выдает возможности в регионах. То есть наши чувашские судьи, то есть, работают и на Приволжском федеральном округе, и сейчас уже и на российских турнирах, дают возможность развиваться. Поэтому судей в России теперь не 10 профессиональных, а несколько сотен. Поэтому вопрос, я думаю, что по судейству все будет меньше и меньше. Вот следующий вопрос про договоренности в боях. Они имеют место быть или это все-таки наши испорченные стереотипы?
Ой, классный вопрос, прям в самую точку, здорово. Сейчас почему-то действительно считается, что договорные бои это на самых верху, допустим, там Беллатор проводит поединки по ММА, UFC, все бои договоренности. Честно, на мой взгляд, это немножко пережитки старого, когда выходили, кто-то кому-то проплачивал или договорные футбольные матчи. Потому что я сейчас вижу, договорных боев практически не осталось, на мой взгляд. То есть это ушло в небытие. Те, кто проводит соревнования и делают договорные матчи, они больше теряют от этого, чем приобретают. Так что практически это остался стереотип. Или совсем уж псевдоорганизации, которые пытаются что-то как-то пробиться наверх путем обманов. Но это, наверное, мелочи совсем, таких единиц. Сейчас гораздо интереснее смотреть настоящий мужской поединок. Это интересно вне зависимости от результата. Всегда можно обыграть, можно сделать реванш. Давайте рассмотрим Конора Макгрегора, Нейта Диаза. UFC было выгодно, чтобы Конор выиграл, но он проиграл. Кто от этого выиграл? Снова выиграли UFC. Почему? Они сделали супер реванш, сделали еще больше на этом денег. Поэтому честные бои это то, что люди хотят видеть. Это то, что интересно. Андрей, у нас рубрика «Пояс по версии WWRTIB ЧУФ». Круто. Сейчас мы предлагаем тебе выбрать 3 лучших бойцов любых единоборств за последние 100 лет. Вот кому ты отдаешь? Федор Емельяненко, ММА. Майк Тайсон, бокс. Карелин, борьба. Давайте так, наверное. Один из самых популярных вопросов, который имеет очень большое количество мнений и противоречий. Если держать в голове, что единоборство — это не только сила удара и тактика, кто с большей вероятностью победит, мужчина или женщина? В поединке по свободным правилам. Да, мужчина против женщины. Одинаковая весовая категория. Ну, здесь, конечно, у девушки практически нет шансов. Да не практически, а нет шансов. Если одна весовая категория и уровень, ну, грубо говоря, занятий одинаковый, то шансов у девушки, считаю, что нет. Во-первых, по структуре так сложно, я так понимаю, что у девушки на 20%, во-первых, мышц меньше. От этого скорость меньше, сила меньше, всего меньше. Единственное, что у девушек не меньше, это, как я говорил, допустим, может быть, или даже больше. Это воля к победе, желание продолжать бой, не сдаваться и так далее. То есть она в этом плане мужчин не уступает. Но здесь все-таки физические качества человеческие, они на порядок у мужчины выше. Следующий вопрос мы обязательно зададим Наташе Ирбис на следующей неделе. Ну, пока вот такой каверзный тоже вопрос. С кем лучше подраться на ринге? С 2 бойцами, которые легче тебя на 15 килограмм, или с одним бойцом, который на тебя тяжелее на 20 килограмм? Хороший вопрос, интересный. Можно попрактиковать этот вопрос на улице, если дать, конечно, хороший ответ. Нет, на самом деле здесь, если на 15 килограммов 2 человека, считаю, что они ущерб могут не нанести вообще в целом. То есть каждое твое действие будет их очень сильно ранить, так скажем. То есть каждый удар это будет жесточайший ущерб. В том числе, когда они будут наносить удары, я не буду реагировать на них совсем, даже если прям вот прямые попадания будут. С тяжелым же противником, если даже он не обладает навыками, но идет, то есть где-то проморгал, просмотрел, любой удар может закончиться совсем плачевно. Поэтому, скорее всего, весовая категория будет больше влиять. Решающий фактор. Да, будет решающим фактором. То есть часто весовая категория все-таки, особенно у тех людей, которые не обладают хорошими навыками, является доминантным в этом плане. Андрей, вот отойдя сейчас от ММА, какие у тебя есть хобби? Может, там рисуешь, поешь? В одно время мы очень увлекались аэрографией. То есть у меня была прям студия аэрографии в Чебоксарах. Мы очень много рисовали. Очень интересные картины получались. И в совокупности вот как раз с единоборствами, где идет определенный выплеск эмоций. Аэрография — это когда ты проводишь за картиной по 10 часов в день,
действия очень плавные, спокойные. То это как бы компенсировало одно другое, и в аэрографии очень нравился результат. Картины получались как фотографии. Поэтому одно из увлечений, конечно, это аэрография. То есть это рисование, это очень, очень интересно. Причем рисование идет на любых плоскостях, то есть можно рисование делать. Соответственно, все зарисовать дома. Кафе, стены, автомобили, мотоциклы. Несколько лет мы прям плотно этим увлекались. Хозяева автомобилей и мотоциклов знали, что вы увлекаетесь аэрографией на их машинах? Они помимо того, что знали, они платили неплохие денежки за это. Это здорово. Мы любители задавать вопросы, которые заставляют человека погрузиться полностью в думы. Представьте себе, Олимпийские игры и комиссия турнира просят вас стать судьей какого-либо вида спорта, кроме боев. Какой вид спорта вы выберете и почему? На самом деле я вообще очень люблю спорт, так как вот спортивное соперничество меня вызывает очень большой интерес. С какой бы судьей на Олимпийских играх, помимо единоборства, я так понимаю, правильно? Кроме боев, да. Хороший вопрос. Никогда не задумывался. Сейчас погружусь 2-3 секунды. Возможно, бы выбрал либо легкую атлетику, забеги, либо плавание. Так как и в своей жизни пропагандирую, занимайтесь смешанными единоборствами, бегайте, плавайте. Наверное, эти виды выбрал бы. В преддверии самого большого события в мире чувашского спорта, который пройдет 20 октября, расскажите немного про него, что там произойдет интересного. 20-го турня пройдет, уверен, что пройдет незабываемое грандиозное шоу. Это международный профессиональный турнир по смешанным единоборствам, где будут собраны очень интересные бойцы. Это бойцы из России, таких городов, как Москва, Пенза, Саратов, Саранск, Ульяновск. Естественно, будут друзья приглашены с юга, это из Чеченской республики. То есть будут собраны сильнейшие файтеры. Также будут бойцы из Казахстана. Эти бойцы участвовали в турнирах в сильнейших мировых промоушенах. Это российские промоушены, такие как Fight Nights, Ахмат и ACB. Те бойцы, которые участвовали на этих турнирах, будут приглашены на наш турнир. Помимо самой спортивной составляющей, я бы хотел отметить, что будет этот вечер интересно провести тем людям, которые вообще далеки от единоборств. Так как спортивная составляющая, она не уйдет ни в коем случае, но будут элементы шоу. Это будет очень красочное представление. Не буду раскрывать всех секретов турнира, для того, чтобы можно было прийти и убедиться воочию. Но будут очень интересные представления между боев. Это будут неожиданные сюрпризы и для зрителей непосредственно, и для самих выступающих. Помимо этого мы пригласили настоящую мировую звезду спорта. Это наши друзья из Москвы, Александра Албу. Единственная девушка в России, которая бьется в UFC. То есть больше девушек из России в UFC нету. Помимо того, что она единственная, она является непобежденной. То есть у нее 2 боя и 2 победы. Последний бой, который она провела, это было вообще восхитительно совершенно. Претендовал на лучший бой вечера, но, насколько я знаю, почему-то не дали. Такой был эмоциональный поединок. Многие звезды UFC высказывались о ней очень положительно. Приедет совместно ее тренер. Они совместно, Андрей Царьков, Андрей и Саша совместно проведут в Чебоксарах для любителей единоборств мастер-класс. То есть они покажут то, как они готовятся к UFC, как проходит подготовка, ответят на определенные роды вопросы. Они будут на турнире, и во время турнира 9-10 поединков профессиональных пойдут. Они выберут того, кто понравится их больше всех, и сделают им специальный подарок лично от себя. Это насколько я как бы знаю об этом. То есть нас ждет действительно очень много интересного. Про остальные элементы я сейчас на данный момент умолчу. Оставим Не верьте мне на слово, ребят. Приходите на этот турнир, посмотрите и будьте уверены, что каждый следующий турнир будут новые фишки, новые удивления. Каждый раз будет все нарастать
по возрастающей. Это будет действительно эмоционально, интересно, динамично. Андрей, у нас рубрика «Кто кого». Мы придумали пару боев, которые с удовольствием посмотрел бы весь мир. Вы, как профессиональный тренер, хороший боец и заслуженный судья, должны сказать, кто будет победителем в этом бою. И сейчас я буду называть разных персонажей. Первый. Ольга Бузова и Пэрис Хилтон. Ужас. Надеюсь, этого боя не состоится. Надеюсь, победит наша соотечественница. То есть Пэрис Хилтон. Очень смешно. Бузова. Бузова рулит. Иван Ургант против Андрея Малахова. Кошмар. Ургант. Почему? Хотя нет. Где-то я когда-то статью видел, что Малахов, по-моему, находится в хорошей физической именно форме. Так что да, меняю свое решение на Малахова. Как же весовая категория? Мне кажется, Ургант, он... Нет. Весовая категория, это имеется в виду, если не жировая прослойка, а рабочая мышечная масса. Так, третий. Александр Пушкин и Жорж Дантес. Ну, если бы у них была рукопашка. Пушкин однозначно. И вообще, как бы, я, насколько знаю, то, что Пушкин замечательно владел практически всеми видами единоборств. Он замечательно стрелял, плавал, бегал, был в восхитительной форме. Так что да. Конор Макгрегор или Хабиб Нурмагомедов? Хабиб Нурмагомедов однозначно. Надеюсь, что этот бой состоится, и наш боец не оставит ему ни единого шанса. Криштиану Рональду или Лионель Месси? Роналду, так как у нас есть боец в территории по прозвищу Роналду. Буду болеть за него. Сергей Шнуров против Никиты Джигурда. О боже, кошмар. Кошмарные личности. Да нет, не кошмарные, конечно. Джигурда у нас участвовал в поединке «Король ринга», если я не ошибаюсь. Про Шнура я, к сожалению, не могу ответить, так что, наверное, Джигурда. Дональд Трамп или Владимир Жириновский? Феноменально. Победа за Россию однозначно бесповоротно. Карате-пацан или кунг-фу панда? Да, такое бывает. Кунг-фу панда. Понятно. Весовая категория, я же говорил. Ну тут да, но хотя там, по-моему, жировая прослойка как раз таки. О, нет, это же мастерская жировая прослойка. Ну и как не спросить про план на будущее? План на будущее – это постоянно развитие смешанного боевого единоборства, это рост от турнира к турниру, это увеличение любительских турниров. То есть на 2018 год мы планируем провести 6 любительских турниров для различного уровня. То есть у нас будет возможности такого рода, что начинающий спортсмен, который занимается год-два, попадает на мастер спорта или мастер спорта международного класса. После такого поединка желание заниматься может пропасть совсем. Поэтому мы сделаем несколько турниров, где будут возможности выступить начинающим с собственным уровнем, с одинаковым, где будут допускаться, так скажем, полупрофессионалы. То есть 6 любительских турниров и 2 или 3 профессиональных турнира, которые будут расти от раза к разу. То есть каждый новый турнир — это будет обязательно улучшение в шоу-программе и улучшение в бойцах. Либо они будут действующими бойцами мировых промоушенов, либо те, которые решили покинуть этот промоушен по различным причинам. Либо конфликты, либо еще что-то бывает. Либо они будут попытаться заработную плату увеличивать, как это сейчас модно, переход с UFC в Bellator. То же самое мы будем этим пользоваться и обязательно приглашать мировых звезд. Обязательно мы будем проводить мастер-классы с великими бойцами. В 2014 году к нам приезжал Алексей Олейник. Это также действующий боец UFC, который имеет уже 3 победы к ряду, всего лишь 1 поражение. То есть он вошел в топ-10 лучшего промоушена мира. Он проводил у нас мастер-класс для детей-сирот и для спортсменов. То же самое сейчас делает Александр Албу. В 2018 году пока секрет, но приедет очень знаменитая личность. Очень знаменитая личность. Наверное, одна из самых распиаренных Заинтриговали сейчас в России. Но это чуть позже. Ну, Андрей, напоследок, есть какие-нибудь пожелания нашим телезрителям и нашей передаче? Да, конечно. Первое, хотелось бы отметить про передачу и про ваш телеканал.
Во-первых, час, который я с вами провел, я чувствовал себя совершенно комфортно. Это очень приятно. Спасибо. Стараемся. Хочется отметить, что есть какая-то теплая атмосфера, где никаких нету подводных камней. Хотелось бы, чтобы вы развивались вместе с нами, мы с вами и так далее. Это очень приятно. Зрителям хотел бы я передать, ребят, для того, чтобы становиться лучше, мы должны делать какие-то определенные действия. Одни из самых эффективных действий в развитии – это спорт. В первую очередь, конечно, я приглашаю на смешанное единоборство, так как считаю это лучшим видом на Земле и лучше всего развивающий человека. Но если нету к этому склонностей, то занимайтесь, друзья, любыми видами спорта. Легкая атлетика, плавание, стрельба из лука – это все очень прекрасно. Оно делает вас лучше, оно вас развивает, вы общаетесь с новыми людьми, которые тоже стремятся к развитию. Это действительно прекрасно. Поэтому рекомендую, друзья, вставайте с диванов прямо сейчас, выберите то, что вам больше всего нравится. Сейчас есть интернет, есть множество клубов, хоть в Чувашии, хоть в России. Вы найдете то, что вам ближе, и выберите, занимайтесь этим. Это мое пожелание к вам. Спасибо, Андрей. Спасибо большое. Удачи вам и вашей федерации. Спасибо большое.